Добрый день, меня зовут Катюхина Анастасия Викторовна. Я врач-педиатр. Сегодня мы продолжаем с вами тему кашля у ребенка, длительного кашля. В предыдущих видео я уже рассказывала о том, какие причины могут быть у кашля. Но сейчас мы с вами поговорим о других возбудителях, не ОРВИ. Как же мы можем заподозрить у ребенка, что не просто течение вирусной инфекции вызывает у ребенка кашель? К сожалению, о тех возбудителях, о которых я хочу с вами поговорить, у них нет выраженной типичной клинической картины, которая бы стопроцентно указывала именно на данных возбудителей. Я имею в виду хламидии и микоплазмы, те, что живут в дыхательных путях. Это атипичные возбудители, то есть попав в организм однажды, нет гарантии, что после антибактериальной терапии эти бактерии покинут его с первого раза. Поэтому требуется контроль. Если мы видим или вы, родители, видите, что ребенок, например, у вас длительно болеет, все-таки долго кашляет, у него есть изменения в клиническом анализе крови, и после назначения обычных антибиотиков, которые назначаются пенициллинового ряда, а некоторые педиатры любят сразу давать зенат, сумамед, все равно кашель у ребенка не проходит. Состояние его не нормализуется в течение, например, 2-3 недель, то следует задуматься о том, что не только вирусной природы может быть этот кашель, и проверить ребенка на такие возбудители, как хламидии и микоплазма пневмонии. Эти возбудители могут жить и внутри семьи или внутри детского коллектива. Иногда бывает так, что в семье есть пожилые родственники, которые периодически подкашливают. Также это могут быть родственники, которые часто курят. И они переносят на себе этих возбудителей. И ребенок в силу разных причин, временного снижения иммунитета, частых болезней, других сопутствующих состояний, он заражается. И эти возбудители вызывают у него кашель. Проявления могут быть самые разные. Просто кашель, да, ринофарингит может быть бронхит, может быть пневмония. Если мы делаем рентгеновский снимок, мы видим соответствующие изменения. Если послушать ребенка, то эти заболевания могут протекать с обструктивным синдромом, то есть с хрипами в легких соответствующих. Поэтому нужно проверить ребенка, а именно анализ крови на антитела к хламидиям, микоплазмам. Если все-таки они подтверждаются, то ребенку назначается антибактериальная терапия из группы так называемых макролидов. То есть это кларитромицин, клоцит, сумамед, азитромицин. Только вот эти антибиотики способны убить данные бактерии. Но после того, как мы провели курс лечения ребенку минимум 7 дней, через месяц мы должны еще раз взять антитела, чтобы понять, какова их динамика, а именно иммуноглобулины М. То есть если они у ребенка сохраняются, то мы можем предполагать все-таки, что не до конца ребенок избавился от данной инфекции и перешел в статус носителя. Так вот, при следующем ОРВИ вполне возможна обратная активация данных возбудителей. Они опять поднимают свою голову и начинают развивать воспалительный процесс. В таком случае, зная о том, что ребенок недавно перенес микоплазменную или хламидийную инфекцию, придется назначать второй курс антибиотиков. В любом случае, индивидуальный подход к каждому ребенку, назначение клинических, лабораторных анализов крови. Если это начальное заболевание, мы знаем, можно взять и МАЗО, ПЦР-диагностика в ранних стадиях при кашле ребенка. Если это же длительный кашель, то мы используем для этого анализ крови на антитела. Но в любом случае, если ребенок длительно кашляет, это повод для более углубленного исследования. Не забывайте о том, что все-таки причин кашля их множество, очень много. Порой даже невозможно перечислить, по каким причинам ребенок или взрослый человек может кашлять. И только по совокупности клинических данных обязательно
анамнеза так называемого, то есть истории развития ребенка и данного заболевания, то, что видит, слышит врач, и рентгенологического исследования, только совокупности всех этих данных можно все-таки вычленить и предположить хотя бы несколько вариантов развития данного заболевания ребенка, то есть его причину. Потому что, к сожалению, даже если мы берем клинический анализ крови, он не всегда показывает нам какие-то изменения, кроме повышения соли. Если мы слышим хрипы в легких, а вдруг у ребенка, например, бронхиальная астма, а мы предполагаем наличие у него какой-то хламидийной микоплазменной инфекции. То есть нужно всестороннее обследование ребенка в данном случае. Иногда требуется консультация дополнительных специалистов, да, чтобы более четко понять, что происходит с ребенком, назначить адекватное лечение, контроль с последующим вероятным уже уничтожением этих возбудителей. Напоминаю вам, все-таки, если ребенок ваш долго кашляет, обязательно обратитесь к врачу, потому что причин кашля очень и очень много. А вот эти хламидии и микоплазмы часто носят семейный или коллективный характер. Можно вылечивать, например, ребенка, а приходя домой, он будет получать новую дозу этих бактерий от своих родственников. Соответственно, если в семье мы обнаруживаем, что у ребенка все-таки есть хламидия микоплазмы, мы рекомендуем обследовать всю семью. Я надеюсь, моя информация была для вас полезной, нужной. Жду от вас вопросов, комментариев. Записывайтесь на консультацию, где обсудим все интересующие вас вопросы. Всего вам доброго!